Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Давайте сделаем с вами общий расклад на тему, что ждет вас с загаданным человеком. У нас будет 3 позиции. Первая, вторая, третья. Тайм-код будет указан в описании под видео. Кому нужно, ставьте, пожалуйста, на паузу, выбирайте свой вариант. И давайте, начиная с первой позиции, посмотрим, что же ждет вас с загаданным человеком. Что же ждет вас с загаданным человеком? Давайте сначала посмотрим, что же в отношениях у вас сейчас творится, что вообще происходит, что между вами. Единички, что сейчас? Легкость, романтика. Это может быть новое знакомство, это может быть период примирения после ссоры, это могут быть отношения, когда еще нет четких таких рамок и границ, и, возможно, даже присутствуют третьи лица, потому что тройка кубков – это всегда как раз-таки про легкость, про непринужденность, романтику, чувства. Но здесь есть пока еще влияние третьих лиц. Это могут быть потенциальные соперники, соперницы, это могут быть друзья, знакомые и доброжелатели, в кавычках доброжелатели. Тем не менее, то, что между вами стремительно набирает обороты. Здесь, знаете, вот как-то просто вот молниеносно сейчас ваши отношения движутся вперед. Открываются какие-то новые возможности. Вы готовы уступать друг другу, идти навстречу друг другу, что-то, знаете, вот привносить в жизнь друг друга. И благодаря этому, смотрите, рыцарь жезлов – это как общие цели, которые заставляют вас держаться вместе, в команде, вот именно двигаться вперед. Вы друг другу очень интересны. И сейчас максимально такой, я бы сказала, у кого-то конфетно-букетный, у кого-то, вот знаете, как свежий глоток в отношениях, да, глоток свежего воздуха, который вас очень мотивирует и вдохновляет. А что будет в ближайшем будущем между вами? Такое хорошее начало, казалось бы. Что? Так, а в ближайшем будущем... Здесь какая-то неожиданность. Вот карта башня, как правило, это какой-то удар. Это какое-то неожиданное такое событие, которое просто, знаете, вот, ну, по восьмерке мечей, ой, по восьмерке жезлов, простите, как правило, поспешишь, людей насмешишь. Летели и мимо пролетели, слишком поторопились. Вот здесь важно не спешить, не торопиться. Тем не менее, вот этот удар, это ссоры, недопонимание, конфликт, какая-то новость такая, вы знаете, которую вы не ожидали. Она будет для вас не фатальной. У вас будет шанс на то, чтобы сгладить острые углы, исправить ситуацию, как-то вот договориться, найти компромиссы. Но здесь будет сохраняться некое такое противостояние, пятерка жезлов. У кого-то здесь третьи лица отыгрываются, да, то есть влияние соперников, соперниц и доброжелателей, которые в кавычках у нас доброжелатели. Либо же здесь, вот знаете, такие диаметрально противоположные взгляды на то, что происходит. Поэтому, собственно, да, договориться договоритесь, но вот куда дальше пойдете, давайте посмотрим, чего хотите вы, чего хочет он. Ваши намерения, желания, чего же хотите вы? Чего хотите вы? Честно говоря, вы как-то не особо чего-то хотите, вы бы никуда не торопились. Вы либо собираетесь в какую-то поездку, и вам бы немножко не спешить, а потом, да, потом прийти, потом восстановить ваше общение. Либо же вам сейчас нужно время для того, чтобы как-то вот решить свои вопросы, дела, разложить у себя все по полочкам в голове. Грубо говоря, у вас другие хлопоты, у вас другие проблемы, дела, какие-то, знаете, вот моменты, которые вас эмоционально истощают. И именно поэтому здесь торопиться не надо, иначе здесь, знаете, вот один хочет одного, другой хочет другого. Давайте посмотрим, чего хочет он. Раз вы пока хотите повременить, вы не против того, чтобы с ним сближаться, вы вполне за этот союз, но вот именно с позиции, что не спешить, не торопиться. А чего хочет он?
Но на самом деле он тоже готов ждать. Он как-то для себя четко еще не решил, в каком направлении вы будете двигаться. И нужно сказать, что вот как раз-таки стремительное движение вперед, оно его как раз-таки и пугает. Такое чувство, что вы стараетесь угодить ему, он старается угодить вам. Вы торопитесь ради него, он торопится ради вас. Но фактически ни вы, ни он к этой спешке не готовы. И именно поэтому эта спешка, она может отыграться как башня. Здесь, знаете, вот не подумали просто. Не подумали, не рассчитали, подошли к делу несколько неразумно, несерьезно. Тем не менее, вы хотите-то одного и того же, и вы вполне готовы с ним в союз, и он вполне готов с вами в союз, но просто как-то вот, знаете, не спеша. А что же будет-то в итоге? Что же будет, если из башни-то выйдете вы? Колесница. Все равно движение вперед. Все равно вас друг к другу тянет. Вот вы знаете, даже если вы поспешите и наломаете дров, вам все равно будет шанс дан на то, чтобы восстановить ваши отношения, потому что вас друг к другу очень тянет. И вот эти возможности, они будут вам постоянно даваться для того, чтобы вы держались рядом, держались вместе, потому что ситуация, она для вас непростая, ситуация это для вас обоих очень значимая, она вас чему-то учит, она что-то привносит в вашу жизнь. И вы знаете, уже наломав дров, наделав ошибок, да, сделав какие-то выводы, вы уже спешить перестанете, вы уже пойдете дальше в более таком размеренном темпе. И нужно сказать, что придете к довольно-таки продуктивному союзу. Вот если все свободны, десятка пентаклей – это в первую очередь карта семьи. Поэтому если здесь вот эта тройка кубков у кого-то отыгрывается как треугольник, да, вы в браке не свободны, либо он в браке не свободен, то семьи здесь сохранятся. И ваше общение, оно будет иметь такой, вот знаете, вот легкий формат ради удовольствия. Если же все свободны, то десятка пентаклей отыгрывается как ваш союз, который в дальнейшем приведет вот именно к семье. Просто двигаться вы вот к этому партнерству, такому уже продуктивному, будете более размеренно, учитывая все, давайте скажем, ошибки, сделанные ранее, и наступать на те же грабли вы уже не будете. Поэтому первый вариант очень даже продуктивный и перспективный. Вот такой вот он у нас получился. Благодарю всех за просмотр. Я буду рада и благодарна всем за обратную связь. Давайте пойдем с вами ко второй позиции. Что же у нас у двоечек? Что вас ждет в отношениях с загаданным человеком? Посмотрим сначала, что в отношениях сейчас. Что же между вами сейчас? Неопределенность, шаг вперед, два назад. И вроде есть, и чего-то нет. Ждем, выжидаем. Стоим на пороге перемен. Вот-вот что-то случится, вот-вот что-то свершится, нужно сделать выбор. Здесь опять же у многих может отыгрываться как выбор между партнерами. Вы выбираете, либо человек, на которого вы смотрите, выбирает, да, между вами кем-то еще, вы выбираете между ними кем-то еще. И сейчас, вот знаете, вот шаг вперед, два назад. Ни туда, ни сюда, но эти перемены нужны, и перемены, они будут зависеть от того выбора, который вы делаете. Что в ближайшем будущем вас ждет в отношениях с ним? Ой, вы знаете, здесь будет какая-то непростая ситуация, когда серьезный разговор, конфликтный разговор, претензии взаимные. Мужчина упрям, мужчина не готов уступать, мужчина хочет, чтобы было так, как он хочет. Плюс, смотрите, ну здесь у вас, у большинства, у двоечек двое мужчин. Двое мужчин, и нужно сделать между ними выбор. Причем такое чувство, что вот тот соперник, да, не тот, на кого вы сейчас смотрите, а его соперник, он оказывается более сильным, в связи с чем взаимоотношения с тем человеком, на которого вы смотрите, они могут подойти к некому финалу, да, то есть история заканчивается, история сначала конфликт, а потом некий разрыв или разрушение. Давайте посмотрим, чего же хотите вы от того, на кого все-таки смотрите. Чего хотите вы?
Вас очень тянет к нему. Вот вы даже объяснить не можете это притяжение. Вам нравится его покорять, очаровывать, завоевывать. Такое чувство, что у вас к нему больше вот такой вот спортивный интерес. И вы вполне не против эти отношения сохранить на длительное время. Но они вам больше для удовольствия. Они вам больше, вот знаете, вот для души. Я не вижу того, чтобы гиперглобальные планы вы на него строили. Здесь, знаете, хоть арканы и положительные, они младшие. То есть он вам нравится. Вы не против того, чтобы он был в вашей жизни. Вам нравится его очаровывать, восхищать. Вам нравится то, как он вами любуется. Да, вы готовы к чувствам, к нежности, но как-то без особого фанатизма и энтузиазма. А давайте посмотрим, чего хочет он, тот, на кого вы смотрите. Он хочет владеть ситуацией. Он хочет, чтобы все было так, как он хочет. Вполне возможно, что думает про движение вперед, которое связано с поездкой, с переездом. И вы знаете, вот у него чувствуется некая такая неуверенность в своих силах, потому что он хочет строить отношения, в которых он будет сценаристом и режиссером, но он боится. Он как-то, вот знаете, такое чувство, что он боится вам доверять. И, скорее всего, это в силу того, что есть у него соперник, конкурент. Грубо говоря, все будет по моему сценарию. Но поскольку он до конца вам не доверяет, здесь в определенных моментах он будет выстраивать границы. И будет оттягиваться вот этот момент, связанный с выбором, связанный с переменами и, собственно, с движением вперед. А что же будет-то в итоге между вами? Вы хотите одного, он хочет другого. Что же будет в итоге? Что будет в итоге между вами? Союз, десятка кубков. Смотрите, ну, быть вам вместе как пара, только, знаете, какой момент? Опять же, семейные карты. Для тех, кто состоит в других отношениях, семейных, то семьи останутся нерушимы, и взаимоотношения с тем человеком, на которого вы смотрите, они будут иметь такой романтичный формат, романтичный характер, где вы друг друга согреваете, вот знаете, как друзья близкие, как солнышко, как любовники, да, не побоюсь этого слова. Для тех, у кого все свободные, то есть нет семьи сейчас, Бог с ними, с этими соперниками, Бог с ним, с этим мечевым королем, который как-то может себя проявлять. Тем не менее, ваш союз, он наполнен так или иначе чувствами, наполнен эмоциями. И здесь вот эта нежность, вот эта романтика приведет к тому, что ваши сердца, они так или иначе тянутся друг к другу. И здесь даже больше не по вашей воле, не по вашему решению, а, знаете, вот как детские какие-то наивные, невинные стремления и мечты. У кого-то отыграется наступление беременности, причем эта беременность, она может быть для вас неожиданной. У кого-то это отыграется как вот именно желание просто поддаться каким-то внутренним импульсам. Поэтому здесь все-таки вы будете в союзе. Вопрос в том, какой формат будет иметь этот союз. Да? Как я уже сказала, это зависит от того, в каких статусах вы сейчас находитесь. Да? Но тем не менее, вы с загадным человеком взаимодействуете, и взаимодействуете очень тепло, очень гармонично и романтично. Поэтому второй вариант весьма тоже положительный и привлекательный, несмотря на те трудности, которые выпадут на вашу долю вот в ближайшее время. Но все это от нерешительности и от присутствия третьих лиц и их, собственно, влияния. Итак, вот такой вариант второй был. Идемте к третьему. Троечки. Третий вариант. Что ждет вас с загаданным человеком? Итак, что у троечек в отношениях сейчас? Что у троечек в отношениях? Тоже двойка жезлов. Ни да, ни нет. То ли они есть, то ли они нет. Многие на расстоянии, либо временное расставание.
Да, вы знаете, здесь вы на текущий момент автономны, вот каждый сам по себе. Сильно друг по другу вы не страдаете и не спешите решать этот вопрос, потому что время у вас есть, ресурсы у вас есть, никто не бьется головой об стенку, не грызет ногти, но здесь непонятно, что между вами происходит, да, либо вы временную паузу взяли, либо кто-то куда-то уехал, но здесь не сожжены мосты, здесь вы можете всегда друг к другу вернуться и расставить необходимые точки над «и». Вопрос в том, что никто из вас делать этого не спешит, не торопится. Что в ближайшем будущем ждет вас с ним? Что же в ближайшем будущем? Борьба, противостояние. Во-первых, здесь у вас диаметрально противоположные позиции. Вы хотите одного, он хочет другого. И сложно вам уступить друг другу, сложно вам найти компромисс. Плюс во время вашей вот этой вот паузы здесь, ну, скорее всего, соперница появляется, да, потому что королева жезлов — это женская фигура, которая весьма активна, которая может составить конкуренцию, и в этот момент ваши отношения, они входят в более такую глубокую паузу. Здесь появляются более явные тайны друг от друга, здесь появляются тайные взаимоотношения у мужчины вот с этой барышней, причем она активно с вами готова соперничать, показывать, какая она замечательная. И поэтому здесь вот эта вот затянувшаяся пауза, она в такую более явную стадию входит, да, то есть еще больше усугубляется. Давайте посмотрим, чего же хотите вы в итоге. Чего хотите вы? Девятка кубков. Вы хотите удовольствия, вы хотите жить и избежать, вот знаете, ковыряния мозгов. Вы хотите избежать каких-то, вот знаете, вот этих вот претензий, разборок. Паж кубков, шестерка кубков, девятка кубков. Да люби ты меня уже и люби, да, то есть я хочу легких отношений, которые будут доставлять мне удовольствие. Вы не хотите его терять, но выходить из привычной зоны комфорта вы не готовы. Вас устраивают легкие романтичные отношения, которые будут длиться весьма долго. Пусть будет нежность, пусть будет искренность, мне с тобой хорошо, но сидели же нормально, ну что ты начинаешь, да, вот из этой серии. Такое чувство, что вы вот настроены на романтические отношения, где никто вас ни к чему не будет принуждать. А к чему он готов, на что он настроен, чего хочет он? Чего хочет он? Он товарищ-карьерист, он очень настроен сейчас на достижение каких успехов, каких-то целей, результатов, очень хочет нового витка ваших отношений, но вы знаете, до конца он не понимает, чего же толком ему нужно. Да, он тоже хочет любви, но у него, знаете, вот у него как-то балансируют вот эти два состояния, когда ты мне нужна, я тебя люблю, и я должен реализоваться как специалист, как карьерист, начальник, руководитель и так далее. Порой он просто входит в состояние ребенка, который, знаете, вот живет в иллюзиях, поэтому четко какой-то позиции вот он занять не может. Да, он хочет быть рядом с вами, он хочет нового витка ваших отношений, но вот порой, когда нужно сделать выбор, да, опять же, вот эта вот двойка жезлов, либо же строить карьеру, либо же погружаться вот в эти чувства, у него немножечко, вот знаете, расхождение, да, то есть я заблудился, я запутался. Что же будет между вами в итоге? Что же между вами в итоге будет? Вы знаете, ну, более твердым он станет в принятии своих решений. Ой, такой молодец, товарищ. Смотрите. Во-первых, все, что касается работы, он не бросит, он будет работать, стараться, трудиться, но он найдет в себе силы и ресурсы для того, чтобы сочетать вот эти два направления, свою работу и ваши отношения. Причем, вы знаете, он будет стараться даже больше склоняться в сторону серьезных отношений. Не просто романтичных, а вот именно серьезных, тех, в которых он сможет приобрести статус императора, статус мужа и отца.
Проблема в том, что очень многое здесь будет зависеть от вас, как от женщины. Вот такое чувство, что вот эта вот мадам, если она будет слишком активна, да, и вы в этот момент будете отвечать ему отказом, не согласитесь исполнять его какие-то пожелания, да, соответствовать тем требованиям, хотя это грубо несколько звучит, грубо говоря, если ваши желания не совпадут, здесь велика вероятность того, что вот эта вот мадам, да, так называемая соперница, она займет более прочные позиции. Поэтому здесь вам важно определиться, чего же хотите вы, противостоять или все-таки где-то согласиться подчиниться и не уступить место вот этой вот потенциальной сопернице. Тем не менее, тоже неплохой, хороший третий вариант получился. Вот такая у нас история. Я благодарю всех за просмотр. Я буду рада и благодарна всем за обратную связь. Вот такой получился у нас с вами расклад. До встречи с вами в новых видео.